Культурно-аргументированное мышление. Камыш ТВ. В эфире Камыш ТВ и в ближайшие 2 минуты новости Красногвардейского района. С вами в студии ведущий с самыми популярными именами России Алексей и Настенька, Анастасия. Камыш ТВ. Итак, перейдем к новостям. И с новостями из мира животных наш специальный корреспондент Елена. Да, мам, все, я покушала. Снимаем? Я у квартиры мальчика Гарика, которому надоело выгуливать свою собаку, и он назвал ее Добби, и теперь Добби свободен. Как вы это прокомментируете? Экспеллиармус! Камыш ТВ. В Красногвардейском районе трамвайные пути было решено пустить через детскую площадку, так сказать, дорога в детство. А ролик об этом событии подготовил наш оператор, который стажировался у самого Джеймса Кэмерона. О, Господи, смотрите, это же трамвай на детской площадке! Камыш ТВ. Продолжим и с новостями из районного ЗАГСа наш следующий корреспондент. Мы находимся у ЗАГСа Красногвардейского района. Наш ЗАГС сдает помещение под проведение праздников, корпоративов, вечеринок, дискотек. Плюс подарок аудиокассета на Дали. Ну что ж, спросим у прохожих, что они об этом думают. Камыш ТВ. Польские парфюмеры выпустили новый аромат. Один пше-пше и ты поляк. Tam gdzieś od czarnej wody siada na koń kozak młody. Камыш ТВ. Потому что я могу. Потому что я могу! Потому что я могу! Потому что я могу. Потому что я могу себе это позволить. Камыш ТВ ловит только если подует ветер. До новых встреч! Улыбайся.